Тогда, Петрович, расскажите, Кормить будем только тогда, когда пламя поднимется выше. А пламя это называется, говорят, голова костра поднимется над телом. Вот так вот. а кормление будет чего? Каких сил? Как это происходит? То есть это для чего происходит? Кормление будет происходить всех чаянов. А это значит верхний мир, средний мир, нижний мир. И всех, как хозяин горы, речки, гор, воздуха, все. И все, что движется и шевелится. А цель и намерение какая? Усилить связь с природой? Чтобы они помогли обряд сделать человеку, который попросил человека. В данный момент и не было. Спасибо. Чтобы они... Ну вот и все. Теперь бери